две работы ее представлены, обе сделаны с помощью специальной программы, и за основу она взяла Эмэц. Знаете, да, что это такое? Mm -hmm. То есть э, стандартные символы значки, которые оставляются там в конце сообщений. Ну, и, ну, в принципе, которые используются в сообщениях для обозначения чего-то. В интерпретации Анны Валиевой этот, эти эмоции символизируют как единицу информации. Она показывает о том, как, как, э, то, как какая-то информация, да, какая-то единица э, репостится, множится, приумножается в современном обществе и получаются вот такие вот да, целые информационные каналы. Или же, э, другой картине, как эта информация, в принципе, составляет нашу картину мира да, и наше мировоззрение. Таким вот процессом приумножения. Это художник, который специализируется на граффити. Это, скажем, такая работа в лоб. Да? Она, ну, тут подтекста нет, тут почти тальон, который тащит мешок со спамом. Да? Богдан Тамашевский, художник из Киева. Это его работа называется поиск. Вот эти битки, их можно интерпретировать с разных сторон. Вот одна из интерпретаций это наслоение связей, контактов, которые потом по итогу составляют такую жирную мощную петлю. Да? Здесь художник показывает а, и ну, смотрит на а, соцсети, как на современную дуру. А, вот эти кубики, они такие фактурные, попробовать. Здесь вырезано символы соцсети, он показывает, что современный человек, да, он как бы играется в, в это и Выбирает эти соцсети ну, как игру да, определенную. А, Оксана Сибяткова а, сделала такую сеть, ну, в принципе, образ а, понятен, говорит сам о себе. Она сделала соц... А, ну, не соц, просто сделала острие а, молодых пользователей а, соцсетей. А, вопрос звучал один и единственный, как вы к ним относитесь. Весь ну, какой-либо эмоциональной окраски вопрос задавался и ребята писали, кто хорошо, кто плохо, свои мнения вы тоже можете записать. А, Вячеслав Марина а, ну, вот, показывает всемирную сеть, да, сквозь, с помощью таких детских образов, детских игрушек, а, пупс а, в центре, как... А, образ современного пользователя, да, который а, запутался в этой а, паутине. А, и а, вот все дальше мелкие игрушки, это а, какие-то функции они а, в себе ну, несут, которые а, дает интернет. Да? То есть, их, если а, смотреть, вот, можно увидеть очень забавные вещи. То есть, ну, к примеру, просмотр, да, фильма или чего-то, и а, у, уже сами смотрящие это а, герои мультфильма или фильма. То есть тут скрыта такая ирония. Развлечения сверху, а, музыка, а, вот и все остальное. А, коммуникация, почта. Это художник а, а, игры объяснял, что это как вот эти кубики, это как селфи. А. Вот. Эти образы показывают а, некую угрозу, да, информационную угрозу, информационную травлю, которую несет в себе интернет, то есть не все так здорово. А, ну и знакомство, если вы знакомство, а, зарабатывание денег, если вы присмотритесь, ну потому что очень интересно все это разместил Ольга Янер. Эту работу лучше представить так, Смотри, вот. Потому что отсюда можно увидеть, что она написала на этих шариках куалью. Она обращается так, к зрителям, к каждому из нас. Ее вот эти воздушные шарики они олицетворяют Мыльный пузырь, да, вот мыльный пузырь современно, ну, то, то что мы в интернете создаем себе какой-то образ, ну, вот как мыльный пузырь, она предлагает себе, ну, вот всем желающим на этом пузыре а, дать себе какое-то определение, да, и чуть-чуть порефлексировать, порефлексировать по этому поводу. Вот, как-то так, и вы видите уже очень много ответил себе и художнику на этот вопрос, можно его просто выполнить. Это мы не всем говорим. Да. Простая работа, вау, вау, фейсбук. Богдан Томашевский, опять же, работа называется ну, комиссия, чьи назови на ясное». Выполнена для вот в таком, групповатом стиле. Если вы присмотритесь, здесь ну, вот такие кружочки, как подгружается видео вот на экране. Знаете, да, нет? Когда интернет плохо работает в ожидании, это о том, что современные экраны, ну, экраны заменили нам звездное небо. Да, три работы в этом зале посвящены теме того, что соцсети стали нашей да, религией. Да. Художник, надо посмотреть как его зовут, это он сам, он сам на видео, он показывает свое внутреннее состояние. Отсыл к религии вы видите терновый венец у него на голове. Михаил Даяк. Ну, это такая ироническая работа, называется «Follow me». А, лик Святого Николая сделали как а, фото в Инстаграме. А, художник даже создал вот такую страницу в Фейсбуке с а, иконой. Ну, страница Святого Николая. Это о том, что... Мы сейчас поклоняемся вот этим, скажем, фотографиям, да, как неким иконом, да, и с этими лайками, с этими остальными. Это вся одна художница из Беларуси Елена Кода. Здесь две серии ее работ. Обе серии посвящены внутреннему состоянию современного человека и, собственно говоря, пользователя, который там все свои эмоции, да, он имеет возможность, в принципе, сейчас тут только в соцсетях и, и размещать. Это о телесном напряжении, ну, какой-то телесной скованности, да, которую несет современный образ жизни. Это оба национальном напряжении, вот, и вот состояние человека за пять минут да, до взрыва. Ой, за, за, секунду до взрыва, ну, это уже так грань, да? И вот еще одна работа на религиозную тематику. Папа Римский, как знаю, у него была страница в Фейсбуке. В руках граната не случайно, это намек на информационные войны и на то, что сейчас вот война, она ведется в очень большой степени именно информационная и в том числе в соцсетях. Работа называется клетка. Это хэштег, только в объеме. Ну, вот, и художники его уже преподносят ну, такую клетку современного человека. Так, ну у меня все.